И вот мы наконец-то заканчиваем дополнение. Последняя 3-я глава. Так не хочется заканчивать, но я вынуждена это сделать. Жаль, что 3-й части еще нет. Готовьте свои ушки, потому что Поки начал вещать. И после этой аккуратной кат-сцены мы попадем в канализацию под убежищем. По этому поводу могу сказать только одно. Наш скриптер Саймон, он наш главный скриптер для новых глаз Харви, был полностью в замешательстве, так как у него было множество дел, требующих его внимания. Таким образом, он начал довольно поздно ставить эту 2-ю главу, что означает, что вся логика игры была на месте, но не было самой постановки, а именно это делает диалоги интересными. Поэтому переход от 2-й главы к 3-й, к играбельной версии, присоединился довольно поздно, учитывая ход производства. Все было так запоздало, от маленьких изображений, которые я сдал, соответствующих звуков до анимации куста, засасываемого в ту дыру, прежде чем Лили упала туда. Из-за всего этого казалось, что вещи были незавершенными, обнаженными и фальшивыми, или что-то в этом роде. К счастью, с тем ужасным трескучим звуком, реализованным Саймоном, Лили упала в ту дыру, и все остальное встало на свои места. И теперь она лежит там, в комнате, в которой мы не видели раньше в убежище, внизу, в канализации. А теперь мы перед дверью, ведущей в убежище доктора Марселя. Если вы нажали на этот аудиокомментарий раньше, то дверь все еще закрыта, и вы пока не видите, что происходит за ней. В таком случае я не могу рассказывать вам об этом сейчас. Мне действительно очень жаль. Одно я могу немного подразнить. Я видел во сне предстоящую головоломку, или скорее головоломку, которую вы недавно решили, в зависимости от вашей ситуации. Да, я полностью придумал это во сне. Я мечтал о части Maniac Mansion или Day of the Tentacle, о которой я еще не знал, что-то система канализации. И там был садовник, который гонялся за всеми. В любом случае, вся механика — это отражение моих снов. Мое подсознание придумала эту головоломку, не я. Вот почему я отчаянно хотел, чтобы она была в игре. Даже когда все остальные продолжали ныть и грести против течения, что действительно занимает раздражающе много времени, я все равно рад, что она там. А Лили гребущая просто слишком очаровательна. Прекрасно. Виртуальный план заключался в том, чтобы сделать 3 канализационные комнаты идентичными, просто переключая несколько элементов. Просто используя одну и ту же комнату трижды, добавляя дверь, вставляя трубу здесь и там. В итоге я нарисовал 3 разных экрана, потому что они выглядели слишком просто в своей базовой форме. Это казалось менее трудоемким, пока я не начал немного подправлять тут и там, добавляя еще больше труб и тому подобного. И теперь у нас есть 3 уникальные комнаты. Так мы и работаем здесь в Дейделик. Купите одну, получите 2 в подарок. Что у нас тут? Быстрое событие? В адвенчуре? И ты вместо этого кликаешь меня? Нет, кликай X, сейчас же! Черт возьми, давно это было. Мы снова в убежище доктора Марселя, и что принято в знакомой комнате. Это котельня, и я взял оригинальные иллюстрации из Эдны и Харви в качестве референса. Похоже, доктор Марсель установил современную компьютеризированную систему отопления. Это также означает, что поскольку мы использовали эту лестницу, чтобы выбраться из ямы, сначала мы поднимались по лестнице, которая опиралась на стену, затем по металлической лестнице. В итоге деревянная лестница, как показано в кат-сцене ранее, должна находиться еще ниже и располагаться не где-нибудь, а в почти спасательном туннеле. Верно? Это то, что я придумал. Никто, вероятно, этого не понял, и все думают, что это лестница. Неверно! Мы прошли через почти спасательный туннель в убежище. Приятно, не правда ли? Бьюсь об заклад, вы думаете, что это так же приятно, как снова слушать знакомую основную тему Эдну и Харви, представленную здесь в немного более блюзовом варианте. Тут он немножечко напел мелодию и продолжил. Приятная вариация, вновь написанная Финном. Наслаждайтесь! Вы снова в убежище. Еще один из моих любимых экранов. Мне пришлось бороться за него изо всех сил, так как никто не считал возможным разработать и реализовать полноценную анимацию лазанья и при этом уложиться в сроки. Это было для меня очень важно, поэтому я сам разработал анимацию лазанья. Лили, поднимающаяся по стене, это одна из моих собственных анимаций, и я особенно горжусь тем, что смог это осуществить. Да еще и сделать это весело и правильно запрограммировано. Я только что закончила анимацию, внедрила ее и все такое, когда кто-то заметил. А что насчет Харви?
Что произойдет, если Лили сделает что-то, что ей не положено, например, с предметами в ее инвентаре? Мы поняли, что не было никакой возможности показать Харви в этой сцене, и мне пришлось придумать другую анимацию. Это был Харви, смотрящий в воронку, еще одна анимация, которой я горжусь. Кроме того, я наконец-то сделала немного анимации, чтобы было вполне справедливо. После того, как я нарисовала, затенила только треть экрана. Также есть радостная встреча с мистером Фроком, но он больше не белый мистер Фрок. Нет, теперь он черный. Это снова Йенс Андерсон, который озвучивает мистера Фрока, и, к моей радости, у него были с собой фальшивые зубы, которые он использовал во время Эдны и Харви, чтобы звучать старше. Трогательно, не правда ли? Наверняка есть миллион вещей, которые я мог бы рассказать о комнате для обслуживания. Одной из них, безусловно, является то, что я озвучиваю другого персонажа здесь. На самом деле, персонаж, названный в мою честь, говорит о доставке пиццы Спиди. Думаю, это самое отвратительное, что я когда-либо придумал. Поэтому я просто обязан был озвучить это сам. Если честно, текст не был таким уж отвратительным, но голос звучал еще более мерзко. Еще одна примечательная вещь об этой комнате заключается в том, что мы не могли попасть сюда в Эдни и Харви, несмотря на уже существующую дверь. Так что это одна из двух непригодных дверей в игре. Чтобы исправить этот промах, я наконец-то смог сделать так, чтобы мы попали в эту комнату. Мы также снова видим заостренную ножку стула, которая преграждает нам путь. Возможно, самая смешная анекдотическая история об этом экране должна бы меня страшно смущать, но так как мне очень нравится рассказывать эти маленькие истории, мне не важно, если вы подумаете, что я полный идиот, когда мы закончим. Итак, я нарисовал этот флаер для службы доставки и хотел, чтобы он был в цветах Италии, потому что я перепутал цвета итальянского флага, нарисовав совершенно другой флаг в процессе. Когда я написал соответствующие тексты, я заметил свою ошибку и решил сделать из этого шутку. Я хотел, чтобы рассказчик спросил, есть ли много бельгийских служб доставки. Очевидная проблема заключалась в том, что испорченный итальянский флаг не превращается в бельгийский. Бельгийский флаг получается, если перепутать немецкий флаг, а венгерский был бы правильным в отношении шутки, которую я планировал. Поэтому нам не оставалось ничего, кроме как запереть Гуннара в нашей тесной студии, чтобы получить правильный дубль, в котором он произнесет «венгерский» и сгладить мою неудачу. И это тот странный случай, когда я сделал две попытки вырезать элемент комедии с моих ошибок, а они за это оба выстрелили в меня ответ. Просто посмотрите на это. И еще одна встреча. Думаю, я мог бы сказать это о каждом втором экране, но здесь я наслаждаюсь этим особенно, потому что речь идет о встрече с Человеком-пчелой. Мы впервые находимся на крыше приюта, не на башне, а на самой крыше, хотя часть башни все равно видна справа. И вот он, один из моих любимых персонажей из первой части — Человек-пчела. Он известен тем, что привносит задумчивость и философию в историю и делает это снова в этой игре. Когда я писал прохождение, я задавался вопросом, не будет ли его проявление немного неуместным, не выглядит ли оно слишком принужденным, и есть ли у него значимость для игры. Но потом, когда я проработал его диалоги, у нас была озвучка, и после того, как мы собрали все файлы вместе и сыграли в игру, я подумал: да, он нужен. Мимолетный момент созерцания, в котором мы насладились глубиной Человека-пчелы. Вжух! Человек-пчела. Я исправил один значительный недостаток, который меня беспокоил на протяжении всей игры Эдны и Харви. Вы заметите это, если играли в обе игры. Камера располагалась с другой стороны решетки, слева, снимая прямо в коридор с перекрестком все еще на переднем плане. Это приводило к тому, что все двери, вплоть до двери спальни, казались маленькими и сжатыми. Те, что были слева, камера-одиночка с ключником и комната обслуживания, а напротив двери, ведущие в туалет и прачечную. Последняя недоступна, так как ее проход не показывается на экране. Туалет же мы видим с другой точки зрения. И поскольку все эти выходы были так тесно связаны, маленькие, сжатые, да еще и в разрешении 800 × 600 и доступные для клика только через решетку, это было просто раздражающе. Но я наконец решил эту проблему. Теперь у нас есть огромные двери, на которые можно кликнуть. Наконец-то! Я не собираюсь портить эту захватывающую ситуацию, поэтому не буду говорить слишком много. Я просто хочу, чтобы вы задумывались об одном. Разве вам не кажется, что эти заводные куклы немного непристойные? Как-то, не знаю, эти заводные ключи кажутся в каком-то смысле извращенными. Не знаю.
Ущелье гномов. Это особенный экран. Мне очень нравится цветовая гамма, использованная здесь, и мне бы хотелось, чтобы этот экран был первым, чтобы задать тон всей игре. Здесь такая же смесь оранжевого и фиолетового, как и на других экранах, что создает необычный контраст, а между ними присутствует и зеленый. Эти три цвета вместе создают приятное свечение. Это странно, но идеально соответствует причудам Лили. Хороший тон. Внизу находится армия цензор гномов. Я уже говорил, что эти гномы основаны на моих старых рисунках, включая шлемы. И я их такими и оставил. Что еще можно сказать? Весь фактический контекст очень сложен из-за наложений и различных уровней фэнтезийного мира, в которых Лили погружает ее подсознание. У них здесь две цели. Они населяют этот сумасбродный фэнтезийный мир и также пытаются остановить там это озеро барьером, что бы оно ни скрывало. Еще одна комната, о которой я мог бы говорить часами. Если хотите узнать больше о забавной перспективе или о том, чем она отличается от Эдны и Харви, сыграйте специальное издание Эдны и Харви. Там я говорю об этой теме, потому что новые глаза Харви уже были выпущены, когда мы закончили со специальным изданием Эдны и Харви. Сейчас же я хочу поговорить о других вещах. Например, о новом персонаже, которого озвучил наш актер Ларс Вассертель. Прачечный маньяк, который поистине странен, даже по моим стандартам. Я еще сам не до конца понял, что пытался сделать. Наверное, моей главной целью было как-то блокировать идею Рене. Надеюсь, он на меня не обидится. У него была идея поместить маньяка-парачку в ванную, который делает что-то. Мне понравилась идея человека с обсессивно-компульсивным расстройством, который постоянно моет руки и все в таком духе. К сожалению, я не знал, как это изобразить или как связать его с Лили. В итоге я просто добавил еще одного маньяка. Мы видим нового маньяка. Это уже что-то, не правда ли? Радуйся этому, радуйся, Рене! На чем я остановился? Ах да, Ларс Вассертель. Вы уже знаете, потому что он озвучивает бармена и профессора Нока в Эдне и Харви. А здесь он прачечный маньяк. 3 персонажа, 1 актер. Кто бы мог подумать? И также на этом экране, пожалуй, самая мерзкая головоломка, которую я когда-либо придумывал. Жаль, что визуальная подсказка ее упростила. Я хотел, чтобы она была немного сложнее, с большим пространством для экспериментов, вместо того, чтобы решение было видно в этих лицах. Понятия не имеете, о чем я говорю? Скоро узнаете. Удачи! Ох, этот момент задевает за живое. Каждый раз, когда я вижу его, мне приятно снова видеть этих персонажей. Для меня, как для писателя, это, думаю, мне нужно объяснить. Это как ты живешь с персонажами, которых пишешь. Написание диалога удивительно близко к тому, чтобы действительно разговаривать с ними. В процессе ты узнаешь их лучше, как будто они сами начинают говорить и открываться. Завершение игры означает прощание. Пока, Питер, пока, Петра, пока, Дрогельбехер. Воссоединение было для меня чем-то новым, учитывая, что «Новые глаза Харви» — наш первый сиквел. Снова встретиться с этими персонажами, писать их реплики, слушать их голоса — это действительно потрясающе. Более того, я смог не просто написать им диалог, а квинталог. Диалог с 5 персонажами, представляешь? Это происходит крайне редко и придает разговору новый уровень живости. Перед тем, как внедрить что-то подобное, ты всегда немного нервничаешь. Ты надеешься, что все разные записи подойдут и сложатся воедино, но потом ты слушаешь окончательную версию, и все кажется таким живым, как будто они действительно сидят там и разговаривают. Это происходит не во время написания или записи, а как только голоса оказываются в игре, в один момент. Внезапно твои персонажи оживают. Они больше не просто голосовые записи, они снова становятся персонажами и ничем меньше. Невероятный момент. И вот они здесь сидят. Адриан, Питер, Петра и Дрогельбехер. Здесь еще одна комната, которая стала жертвой улучшенной системы отопления. Соответственно, появляется массивная труба, которую мы уже видели в Эдне и Харви.
за исключением той трубы. Я также незаметно добавил новый люк. Интересно, есть ли у него какое-то назначение? Еще приятно, что дверь можно открыть изнутри, разблокировав дополнительный маленький маршрут. С точки зрения игрового дизайна, это довольно удовлетворительно, ведь по мере продвижения по игре, игрок ощущает, что пути назад становятся проще. Больше не нужно преодолевать большие расстояния, ведь по ходу игры открываются короткие пути. Мне стоит использовать это чаще. Здесь я это действительно сделал. Хорошая работа. Ах да, ролевая игра. Кажется, что идея того, что Лили будет втянута в ролевую игру, была заложена в концепцию игры с самого начала. Знаете, такую ситуацию сложно прописать правильно, если у тебя нет опыта в этой области. А я, конечно же, играл в РПГ в подростковом возрасте. Думаю, сейчас было бы уместно передавать привет Данелле, Олафу и Констанце, с которыми я играл в то время. Надеюсь, они простят меня за заимствование некоторых их ролевых привычек. Впрочем, я вижу в этом и себя. Думаю, подобные черты можно найти в любой группе игроков. Кстати, в наши дни Олаф... Хотя нет, не могу это рассказать, это слишком личное. Попробую по-другому. Я играл с Алиан, актрисой, озвучивавшей Эдну. Я знал ее еще до того, как начала работать в Дейделик, и она точная копия Петры, по крайней мере в плане игрового стиля. Прости, Алиан, но я вынужден тебя здесь немного задисить. Такова ты была во время игровых сессий, или, точнее сказать, такой ты была раньше. Лол, я знаю, что сейчас ты намного опытнее, чем я когда-либо был, ведь ты до сих пор активно играешь. Но такой ты была во время игры, ну, сучка. Теперь, когда мы это уладили, давайте насладимся моментом, когда король Адриан, как мастер игры, спорит с рассказчиком. Это зрелище, 2 конкурирующих рассказчика в одной игре. Я горжусь тем, что у меня была возможность это реализовать. Наслаждайтесь ролевой игрой. Да, когда планируешь сиквел, обычно уже держишь в рукаве несколько идей для следующей части. Одной из таких вещей был Фантом, идея Рене. У него были предложения, но концепция Фантома требовала определенной доработки. У Рене не было четкого представления о том, кем должен быть Фантом под маской, но одно из его предложений, и я думаю, что не слишком спойлерю, говоря это. Скажем так, я согласился с определенной родственной связью Фантома с другим персонажем. Это подчеркивает мотивацию доктора Марселя и, вероятно, усиливает сомнения Лили по поводу людей, которые не позволяют доктору Марселю лечить их. Если неизлеченные люди становятся как Фантом, то это может случиться и с Лили. Это сокращенное объяснение, но, вероятно, так оно и есть. В будущем здесь заложен огромный потенциал для конфликта. Меня привлекла эта идея, особенно учитывая, что доктор Марсель носит повязку на глазу, а у Фантома, ну, с глазом тоже обошлись не слишком хорошо из-за одного поэтически прекрасного инцидента. И если честно, не стоит мне говорить о поэзии или красоте в этом случае. Но, тем не менее, радуйтесь, что вы снова в комнате технического обслуживания. И еще одно. По просьбе нашего главного режиссера Карстона, который неоднократно жаловался, что ему не дали озвучивать персонажа, которого он озвучил в Эдне и Харви, хотя этот персонаж был в этой комнате. Бо-бо, мозг в банке. У меня были ограничения по тексту, Карстон. А он подходил и говорил: я мог бы сам заплатить, если это то, что нужно, чтобы озвучить моего персонажа, ты же знаешь? Как я мог это знать? Я бы с удовольствием написал больше диалогов для Бобо. Я мозг в банке, но ты можешь звать меня Бобо. Упущенные возможности, какая жалость. Как писатель, ты всегда надеешься, что твой сиквел закончится там, где началась первая игра. Это действительно приятно видеть, как все разворачивается, достигает кульминации, и, вероятно, ты уже догадался, история на пике, и мы близки к завершению. И это не просто воссоединение со всеми значимыми персонажами, такими как Гэррет, Эдна, мать-настоятельница и доктор Марсель, которые нас задерживают, а также целая куча Харви. Нет. Здесь также есть одиночная камера Эдны из первой игры. К нашему стыду, шов на разрезанной подушке оказался зашит слишком низко. Я этого не заметил. Ты, наверное, даже не можешь представить, как мне неловко. В любом случае, во время записи моего первого прохождения я действительно наслаждался воссоединением Харви и Эдны. Когда ты впервые используешь Харви с Эдной. Очаровательный момент не только во время написания, но и когда я снова услышал знакомое озвучивание. Прошло много времени, но у меня все равно наворачиваются слезы на глазах. Надеюсь, я смогу снова увидеть этих актеров за микрофоном в другом проекте. Кто знает, кто знает.
Ты что, с ума сошел, что сейчас нажимаешь на меня? Ладно, я прекращу свои длинные рассуждения только для тебя. Спасибо, что слушаешь. Спасибо, что играешь. Теперь давай. Сейчас очень волнительный момент. Не обращай слишком много внимания на повязку доктора Марселя. И пока. Пока, Поки. Ах, это было так интересно. Столько много важной информации. Как же он любит Эдну и Харви. Не верю, что он мог убить ее. Он столько вкладывает в свои работы. Что ж, теперь можно и сюжет разбирать, раз есть дополнение. Какая ваша любимая история от Поки? Я довольна, что он рассказал нам подробности о сущности гномов. Это круто и очень хорошо дополняет характер Лили. Ах, дополнение просто пушка. Столь же большое, как и сама игра. Ну что, увидимся в разборе самой игры? Вот.